Ты когда-то слушал тишину? Как жаль, что ничего ты не услышал. Лишь тронь ее беззвучную струну, и ты поймешь, что можно даже тише. А ты не чувствовал, как пахнет тишиной? Ведь запах у нее настолько нежный, я в аромате этом сам не свой. В нем утопаю, как в сугробе снежном. А ты когда-то спорил с тишиной? И не пытайся, я однажды спорил, как будто смыло штормовой волной противоречие всех моих историй. А ты когда-то видел тишину, как идет дождь или летают птицы? А может, видел ночью синеву или улыбку на любимых лицах? А ты любил когда-то тишину, та, что нам дарит радость и уют, что превращает нашу жизнь в мечту, где никогда людей не предают? Ах, как люблю я слушать тишину. В ее молчании нет ни капли фальши. Взгляну на небо, отыщу звезду. Она подскажет, как прожить мне дальше. А ты когда-то слушал тишину?